Вот. Но мы хотим сейчас тогда поговорить про какие-то кейсы, э, про мотивацию, вот эти морковочки на да. То есть если вы все-таки поняли, что это ваш проект, и вы уже вот укоренились в этом уверены в нем и собираетесь ним дальше заниматься, поняли, что это ваше дело, тогда мы сейчас вам приведем каждый из свои, э, ну, своих какие-то кейсов, расскажем ну, просто короткие, да, я сейчас прошу коллег, давайте, значит, э, э, каждый из нас сейчас расскажет, э, чего мы хотели добиться, вот как бы, вот что это было, какая сумма за этим стояла. И что мы сделали, как это было, ладно? И первое, тогда я приглашаю Татьяну. Вот она расскажет свой кейс, а мы послушаем, как э, как ей удалось вообще. Я хотела бы, прежде всего поделиться, вот, знаете, как когда мы о ком-то думаем или о чем-то заботимся или кому-то хотим помочь, прежде всего нужно подумать, мы вообще сами для себя это можем сделать. У меня была идея. Я несколько лет э, думала о том, как, организ... как создать фонд, который бы, ну, в общем, отвечал всем тем моим задумкам, которые у меня были. Я так подробности не могу рассказать, это очень много времени заняло. Но э, представьте, что лет 15 назад слово фандрайзинг, вот оно вот сейчас многие люди даже говорят, ну, что это такое. А представьте, 15 лет назад фандрайзинг. Что это такое? И я тогда даже не знала, что то, что я делаю, можно назвать фандрайзингом. И э, мне хотелось поехать э, где-то научиться, как э, привлекать различные ресурсы для реализации вот своих идей. И получилось так, что я узнала, что можно в одну организацию. Это торговая палата правительства США, у них здесь есть представительство, можно было написать заявку и выиграть грант на стажировку. Стажировка заключалась в том, что она вообще полностью была социально ориентированная. И там освещались такие вопросы, как работать с приемными семьями, как привлекать ресурсы. Как заниматься благотворительностью, как организовывать различные благотворительные мероприятия и так далее. Я даже в полной мере я не осознавала, что это. Вот, ну, вот если так вот вернуться назад, я даже никоим образом не, не могла представить, ну вообще что это такое? Вот куда-то просто в неведомое. Я решила, а представьте еще и написать заявку и выиграть грант на трехмесячную стажировку с полным э, обеспечением. Ну, то, то есть финансы эти покрывали все, плюс еще и зарплаты ежемесячно, ну, то есть Потому что это в том числе и ну, работаешь. Я написала все, как вот там было написано, взяла инструкцию. И по инструкции, как полагается. Но так как я все-таки человек с первым образованием педагогическое, я, так, знаете, со своей вот этой... Педантично. педантичность да вот скрупулезно все вот я как педагог я подошла к этому вопросу и все написала и вы представляете к моему удивлению я сказала что я сильно думала что я правда имею какие-то шансы но нет. я не думала так но не очень хотелось просто очень хотелось и я получила вы представляете дело в том что этот грант получали в то время только два человека из России в год то есть вот президент всю Россию. И да. какая-то Таня Лобачева, вообще непонятная девушка. Даже не Татьяна, не даже. Написала заявку на такую стажировку. Шесть месяцев проверялись там документы, там все. То есть это не так, знаете, я вчера заявку подала, а через неделю я получила ответ. Ответ я получила на свою заявку через шесть месяцев. О том, что да, меня выбрали, да, я могу поехать. Я на тот момент работала с детьми-инвалидами в одном из государственных центров образовательных. И вот таким образом получилось, что я для себя привлекла ресурсы, чтобы поехать и научиться тому, что дало бы мне возможность реализовать свою мечту. Поэтому я хочу сказать, что нужно иметь эту мечту, и нужно искать любые способы, даже самые невероятные, для того, чтобы эту мечту реализовать. Понятно, что я поехала и очень многому там научилась, что в нашей стране еще было вообще, даже в зародышевом состоянии еще не существовало. А в том числе вот именно как вот этот опыт благотворительности. Да? То есть тогда это была совсем тема непопулярная у нас в России. И когда я, конечно, там получилась, то я приехала, и что я сделала? Я зарегистрировала свой фонд, но вот как раз на, отвечаю уже на ваш вопрос. В тот момент я получила прямо четкую картину. Какая миссия этого фонда? Для чего он будет существовать? Что он будет делать? Для кого он будет делать? Кто будет в этом фонде участвовать? То есть это была четкая картина. Ну и, соответственно, уже этот фонд начал делать то, что в первую очередь сделать для себя. Привлекать ресурсы. Вот. Ну, спасибо большое. Вот. Итак, вы сейчас приготовитесь, вы тоже должны э, к нам прийти после э, этого семинара и рассказать про то, какие у вас кейсы, как у вас все получилось, и даже рассказывать, как, как оно было. Вот. Э, хочу про свой тоже рассказать кейс, это глупо мне. Э, я очень переживал за него. Сейчас э, смотрю, даже не знаю, как так. Получилось у меня собрать, я собирал деньги на свадьбу, на, на свадьбу. Свадьбу. Это был 2009 год, и я первый раз обанкротился. Я, я занимался, у меня была сеть школ танцев, у меня было 6 школ. Разные там, у меня 160 детей училось в разных школах. Вот. Это был первый год, когда я занимался этим бизнесом, и я не знал о том, что есть такая штука, как майские праздники, это как бы провал в этом бизнесе, в общем, я не знал. Я такой наивный был. У меня расписание, все, очень классная школа была, там 10 преподавателей и все такое. Был 2009 год, и я хотел э, жениться, но уже ну, э, супруги был, были помолвлены уже около года. И у нас вот в августе должна была свадьба. А сейчас мая, ну как представляете, да, там три месяца осталось. Вот, и, и мне надо было 300 тысяч рублей. И представьте, кто женился, кто знает, э, ну, что это такое, да, когда на ну, свадьбу надо собирать, надо вот, чтобы ну, свадьба была классно и ты мужчина, ты же чувствуешь, что ты должен зарабатывать, что ты там такой ну, успешный, да, что у тебя жена, вот, должна быть там, не знаю, платье у нее, там, лимузин, вот это все, короче говоря, да. И представьте, как я себя чувствую, я обанкротился, у меня нет денег, а, что случилось? Вот, меня, э, я, ну, как бы планировал выпускать абонементы, но у меня были также, ну, такие занятия по, по, одному, ну, по, одному, уроку, да. Вот, и в мае, и, значит, в апреле, я обзвонил, у меня была девочка такая, типа колл-центр из, из девочки заданной. Она обзвонила всех учеников и спросила: "А вы будете ходить в мае?" И все сказали: "Будем, как бы, будем ходить." И я, ладно, и не стал абонемент продавать, думаю, ну ладно, не придут, как бы все. И я оплатил, занял, оплатил, преподаватель, ну все, оплатил и думаю, ну сейчас они придут в мае, и, ну я соберусь на деньги. И в мае никто не пришел, потому что все уехали. Вот и у меня такая история, значит. У меня Наташа, мы с ней танцевали вместе, она до сих пор помнит, как меня смотрит с такими глазами. она была одна из преподавателей, я работал, Наташа. Мы, короче, все это отрабатывали потом еще за преподавателей. То есть мы вообще уже ушли в ужасный минус, у нас закрылась эта компания, у нас все, школы позакрывались, и все, и был вообще не то, что ноль, был минус просто, да? И у нас через три месяца свадьба. Я думаю, где взять деньги вообще на свадьбу? И Наташа, причем она такая она позитивно очень относилась, к этому такая, да ладно, Господь нас не оставит, все будет хорошо, мы сейчас вот соберем деньги, да там. А на тот момент, ну, представьте, 300 тысяч это вот на наши сейчас деньги, да, ну, там, на, на тот курс, там, 10 тысяч долларов, да, это было, ну, тогда но не маленькая сумма. А у нас такая еще помпезная свадьба была, у нас было 100, да, по-моему, человек, 100 человек, ну, там, автобус был, в двух разных помещениях мы снимали. Ну, короче, круто было, и мы еще потом поехали на медовом месте и так далее. Но надо было все это готовить. И я э, приготовился к лучшему, думал, что у меня ничего не получится. И, кстати, вот ну, хочу вас смотивировать, но зачем мы сейчас мотивацию все это рассказываем? Потому что не то, что какими классными у нас получалось, а просто то, что, то, что у, тебя тоже получится. Вот. Потому что даже когда ты делал уже проект, да, и сейчас ты перед каким-то новым рубежом, у тебя какое-то новое чего-то не достигал, ты все время сомневаешься, думаешь, а может у меня не получится, может я что-то так не делаю, может, ты там план неправильно написал и так далее. Вот тогда у меня не было никакого плана, у меня было просто 30 тысяч рублей, и я вообще не знал, как это достигнуть, потому что это даже не помощь детям, да, там, это такой кейс, он, ну, как бы, я себе, ну, как, ну, представьте, как со стороны это, да, то есть ты предприниматель, собираешь деньги себе на свадьбу, просто вообще ты, ты вообще или что, да, то есть фандрайзинг, это же вообще, да, о том, как собирать деньги, не обязательно же надо ну, сейчас мы про социальные проекты больше, но я вот собирал даже в минус банкрот, я собирал на себе любимым на свадьбе, на шикарном, да, чтобы еще там людей пригласил. Да, это вообще нелепо выглядело. Вот, но, естественно, это надо было подавать по-другому. И мы как бы делали так, то есть мы, но я, не, я сейчас вот это осознанно уже как бы, я рассказываю вам, как это вот, типа надо, да, или какие техники за это стоят. На самом деле тогда я не понимал, я тоже, как Татьяна говорит, что я занимался фандрайзингом, фандрайзинг назывался, оказывается, да? То есть я занимался тем, я реализовывал свою мечту, ну, на свадьбу, короче, деньги собирал, да? Даже не деньги, ресурсы собирал на свадьбу. То есть я собирал, по сути, вот это очень важный момент. То есть нам не всегда нужны деньги, да? Нам очень часто нужны люди и часто нужны какие-то вещи. Вот это, кстати, вот, ну, ключевой момент. И мы, когда сели с Наташей, прописали, что нам нужно, мы поняли, что нам нужно, оказывается, вот у кого-то может инсайт сейчас будет. Нам нужно не 300 тысяч рублей. Нам нужно два костюма, один Mercedes, два зала, понимаете? То есть нам нужны, на самом деле, за эти деньги мы хотим купить вещи. Просто поскольку деньги – это более такая ликвидная вещь, ну, хочется деньги, да, потому что на них все можно купить, да? А, допустим, искать там костюм, ну, это, ну, это сложнее, да, просто? Вот, и не хочется расписывать просто, когда деньги, можно ничего не расписывать, можно пойти купить. Но когда денег нету ты начинаешь включаться. И мы сели и написали конкретно, нам нужен. И у нас прям план был. То есть нам нужно, например, там, человек, который будет снимать видео, допустим, с двух, ну, там, с двух сторон, то есть на две камеры. Человек, а он должен быть с камерой или можно камеру отдельно, и человек вот он, типа, умеет снимать. Так дешевле получается, допустим. И мы вот так вот расписали, расписали, и мы просто начали говорить о том, что, ну, как бы, транслировать начали, да? Я вот чуть позже коснусь темы кто такой фандрайзинг, вообще расскажу, как, как он себя должен транслировать? Но тогда я уже интуитивно понимал, как это. И я начал просто делать вот то, что мне нужно. Я начал сам искать эти костюмы, разговаривать. Всем просто начал говорить: ребят, у нас такая свадьба просто мы хотим пригласить много людей. Мы вообще не для себя. У Наташи на самом деле была такая мечта. Она говорит: я соберу сейчас всех людей, какая у тебя была мечта, расскажи. Сто наркоманов, короче, Наташа, хотела на свадьбу, пригласить. это был ужас для наших родственников, они до сих пор это вспоминают. Но суть такая, что э, свадьба была реально социальной. То есть если в твоем проекте есть хоть доля социальной какой-то пользы, ты уже имеешь моральное право как бы, да, ну, собирать на это деньги, да, что мы сделали. И мы просто начали людям говорить, мы говорим, смотрите, у нас будет свадьба, вот, и мы хотим собрать 100 наркоманов, и там и, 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 и показать, вот, как эти судьбы изменились, это у нас на свадьбе будет. Но как бы неважно свадьба, вот 100 наркоманов, да, как бы, и мы начали об этом рассказывать, и люди такие, о, 100 наркоманов, прикольно. И Прям чудесным образом, да, просто у нас, сейчас я вам скажу, мы потратили, вообще, да, вообще ноль мы потратили, серьезно, мы собрали 300 тысяч рублей, нам 25 тысяч рублей подарили, но мы их не потратили, да? Короче, в итоге нам, нам денег пришли, только да, 25 000? 25 тысяч рублей. А, я такой еще ход написал, ну, ход такой конем взял. Я обычно всем всякую ерунду даю, да, согласитесь, приходит, ну, ты идешь на праздник? Ну и заодно покупаешь палатки. Рамку там. О, рамку да, да. Вот. А мы уже ну, знаем, что так будет. Что там будет. Шутка такая есть. Только в день рождения узнаешь, сколько в мире ненужных нужно вещей. <свят> Вот. И на свадьбе тоже. Поэтому мы сделали такие классные пригласительные, офигенные. Вот. И на них написали, что если вы хотите, ну, как сказать, выразить свою любовь к нам, делайте, пожалуйста, это в денежной форме. Ну, прям так стыдно, прям, ну и что? Но фантазер, он просит все время, он должен просить. Ну просто грамотно это все упаковали, красиво, но ну, фактически ну, открытая просьба вот, к тем, кто придет на свадьбу. И слушайте, у нас было, значит, нам, во-первых, мало того, что все ресурсы пришли, мне костюм подарили, да, Наташа Платье дали, да, там, ну, как, не в аренду, бесплатно. А, приехал бандит, но Мерседес таком длинном и говорит, можно водителем? И он нас возил. А, ребята с камерами пришли. Ну, короче, все организовали, и даже там нам помещение не давали его вообще. И так получилось, что у Наташи бабушка знала основателя этой организации, она пошла вот такая, говорит, а, моя внучка, вы что? Ну, короче, она выбила это помещение, и на помещении даже дали, хотя не давали до этого. И мы на фандрайзе, короче, ну вот ресурсы на 300 тысяч рублей, у нас была шикарная свадьба, было столько наркоманов, там, да, очень, очень крутая была. Да, вот там 99 где-то 99. Вот, и, и сработала вот этот вот моей фишечка, то, что я написал, да, реально к нам подошли люди. Во-первых, ну, как поворот, их было меньше уже, да, потому что все, все, хотели купить рамочки, но мы их ограничили, как бы, тем, что на деньги. И приходили люди с конвертами, и все люди, которые нам что-то дарили, это, это, были реальные конверты. Они говорят, здрасте, на свадьбу, здрасте, ну, вот, на свадьбу, на свадьбу, на свадьбу. И я потом взял, распаковал эти конверты, и у нас получилось 60 тысяч, 64 тысячи рублей еще после, ну, то есть, как бы, после, кроме этих 300, еще 64 тысячи рублей, вот этот последний выстрел, как бы, вот, ну, Догоняющий сработал и, и мы на эти деньги поехали э, ну, в Медовый месяц, у нас был ну, Медовый месяц, вот. Э, вот так вот, то есть как бы и получилось, все абсолютно нормально, и даже никому ну, вот, план вот этого ничего не делали, просто вот, главное искренне, чтобы цель была социальная, да? А, ну да, ну, там был провал, там один наркоман он был пьяный, встал, начал, короче, нас больше не любят но у вас все получится, даже если у вас так, не такой. Я думаю, после этого кейса у вас все, все такие няшки, да, будет. Хорошо, Наташа, тогда что-нибудь расскажи еще, и мы пройдем дальше уже в программе. Ну, я просто немного дополню тоже, по, по, наверное, по этому кейсу, да, как бы, то, что вот в тот год я посвятила вот эти три месяца, как раз с мая по август, да, у нас в августе я была, я полностью раб социально работала, работала с наркоманами, да, и мы сделали, ну, это потом в будущем будет, следующее занятие будет про упаковку, мы на тот момент, то есть как бы сделали, вот сейчас делают разные пригласительные видео, даже да, так, в, то, в, то, в то время этого не было. Мы сделали очень, специально фотосессию какие-то там цветущими садами. Мы сделали очень красивую раскладку, там я придумала дизайн, да, стала дизайнером, протанулась. Вот написать какие-то стихи, там очень все красиво. И когда людям я раздавала, вот опять же тем же да, социально необеспеченным, да, даже на остановке я давала да, даже бездомных, я правда искренне их приглашала. Да, Те, кто сидел в тюрьме. У нас были такие люди, 28 лет. Знакомых смел... людей на сайте, да, вообще незнакомых людей. Потому что я хотела, чтобы люди из вот этого мира, да, которые вообще вот они вечно в трэше каком-то, да, они увидели прекрасную свадьбу без алкоголя, да, где там, там жених невеста там, любит друг друга, да, где э, все так ну, красиво. Вот. Для этого я снимала здание для этого, там, вот, все это готовили, да. И когда мы раздавали им вот эти пригласительные, мне так люди, они, они говорят, ты меня приглашаешь, но ну, на свадьбу меня, да, я бомж, да, я им приносила платье красивое, давала там, бездомным, да, девушкам. И да, и они были так тронуты, там одна меня бездомная она меня хотела убить, потому что я написала ей письмо, вот, дала ей, она на следующий день поговорила там всех бездомных сказала, что если это увидите еще раз сумасшедшая, да, письмо мое сошла, то я ее убью. И, ну, как бы, я сделала тоже такой ходик, и вот так вот она меня увидела, я первая к ней подбежала, так как поняла и сказала, что классно, и приглашать ее на свадьбу. Все, у нее возражение, у нее было снято. Мы стали лучшими подружками, да? То есть, и я помню, что вот, э, то есть, когда ты помогаешь людям, да, то есть, ну, меня тут часто, часто спрашивают там, про какой-то бумеранг добра. Мне, мне редко что-то там прилетает, мне обратно вот, иногда ну, всегда вернее, да, прилетать. А тут на самом деле получилось так, что реально мы денег не собрали ни копейки. Я помню, что мой отец, он подошел ко мне и говорит, вот тебе 30 тысяч, да? Когда мы только начали вот эту всю движуху, и говорит, вот тебе 30 тысяч, их, пожалуйста. И я говорю, нет, я тебе не возьму деньги. Я говорю, ты увидишь, что с вами будет, она полностью вся будет она обеспечена, просто ресурс, да, не деньгами. И он эти деньги себе оставил, я помню, мне было так страшно, я выходила в трясущихся ногах, но я хотела доказать, что можно без денег организовать вот, вот такой вот, вот, свой день, да. И я помню, что про то, что Дима рассказывал, да, то, что получилось так, что моя бабушка, у нее были какие-то прапрапрабабушка, строительство, вот этой церкви первопомпийской занималась, да, и она, мы там увенчались, да. Потом мне, я хотела украсить каждый каждый стул, там, вы знаете, бантами, там все украсит, откуда взять украшалки, да, ниоткуда. И вдруг мне открывается дверь, да, там кто-то знакомый, говорит, вот целый подвал, вот бери вот все, что хочешь. Там было ну, миллиард разных тканей, разных там украшений, мы это все бесплатно, да, как бы. И люди сами ко мне подходили и говорят, давай мы, мы тебе поможем, да, как бы, когда слышали о том, что мы хотим, что мы хотим, ну, это не сто наркоманов, это так названо, да, но как бы мы хотели вот тех людей, которых мы не знаем, пригласить на свадьбу, вот, и показать им другой мир. Вот. И когда у вас есть такие проекты, я думаю, что люди они подключат, подключат, ну, подключатся. Потому что сейчас, особенно сейчас, это тогда был космос, да? а сейчас идет такая тенденция. Вот, ну, если вы сидите в социальных сетях, вы увидите, что люди готовы э, давать нам благотворительность. Добрые дела, вот это хэштег добро, это на самом деле сейчас это тренд, сейчас это модно быть благотворительным и быть добрым. Если у вас есть какой-то ну, хороший проект, я думаю, что вот, мы часто ну, там, вещи такие, да, для детей, сиропа, так далее, так далее, и так далее. Не концентрируются только на деньгах. Просите ресурсы. Компьютер, вот тогда тебе говорят, что нужно еще что-то. Просите конкретно, Мне нужен компьютер, мне нужен вот этот вот этот, вот, этот вот, там, фотоаппарат и так далее. Вот, так что вот, ну, дополнение вот такое. Mm -hmm. Спасибо.